Бисмилля, алхамдулилля, салату ассаламу аля расулилля, ва аля алихи ва асхаби ва ман валя ма ба'д. Говорит аль-хадис усаби ва аль-аншрун, 27-й хадис в книге. Анин Навас ибн Сам'ана, радийаллаху анху, анин Наби, саллаллаху алейхи вассалям, каль. Приходит от Ан-Наваса ибн Сам'ана о том, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: аль-бирру хуснуль хулук. Что такое благочестие? Благочестие — это благие нравы. Валь-исму ма хака фи нафсик. А что такое грех? Грех — это то, что хака фи нафсик, то есть мучит тебя в твоей душе, царапает тебя в твоей душе. Вакарихта айятталя алейхин насу. И ты не хочешь того, чтобы люди увидели это от тебя. То есть ты не хочешь того, чтобы люди узнали о том, что ты совершил какое-либо из этих деяний, которые мучают тебя внутри. Если ты узнал о таком деянии, то это является ничем иным, как грехом. Раваху Муслим. Этот хадис передает имам Муслим. Говорит: «Ван Уабиса табни Ма'бадин радийаллаху анху каль». И приходит от Уабиса ибн Ма'бада о том, что он сказал: «Атайту Расулаллахи саллаллаху алейхи вассаляма факаль». Однажды я пришел к посланнику Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма, и он, то есть не дожидаясь моего вопроса, первый сказал мне: «Джи'та тас'алу аниль бир». Ты пришел для того, чтобы задать вопрос о благочестии? Культу нам. Я сказал: да. Каля истафти кальбак. Тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал ему: истафти кальбак. То есть задай этот вопрос своему сердцу, или обрати внимание на свое сердце. Аль-бирру матманнат илейхин нафсу. Потому что аль-бир, благочестие, это то, относительно чего успокаивается твоя душа. Ватмаанна илейхил кальбу. И то, относительно чего спокойно твое сердце. Валь-исму ма хака фин нафс. А грех — это то, что мучает тебя в твоей душе и царапает тебе твое сердце. Ватараддада фис садр. И то, что относительно чего ты постоянно сомневаешься в своей груди. Уэйнафтакан наса уафтаука. Даже если люди вынесли тебе фетву о том, что это разрешено, имеется в виду, так? То есть, допустим, ты приходишь к человеку, и он разъясняет тебе, говорит: это тебе позволительно, можешь этим заниматься, здесь никакого греха нет и тому подобное. Но это дело все равно мучает тебя в твоем сердце. Ты все равно сомневаешься относительно этого дела, позволительно оно для тебя или нет, ясно или нет. Говорит: так вот, если ты нашел дело, которое мучает тебя в твоем сердце, и ты сомневаешься в своем сердце, то это дело является грехом, даже если люди дали тебе фетву о том, что это разрешено. Говорит хадисун хасан, этот хадис является хорошим. Руинаху фи муснадей аль-имамейн Ахмад ибн Ханбаль вад-Дарими би иснадин хасан. Говорит: мы увидели этот хадис в двух муснадах, двух имамов, имама Ахмада, а также имама ад-Дарими би иснадин хасан, с хорошим иснадом. И необходимо указать на то, что те хадисы, которые приходят в Арбаин Науи, если в них есть что-то из слабости, или они являются слабыми, то обычно смысл их является верным. И даже здесь имам ан-Науи, если приводит второй хадис, то приводит как поддержку первого хадиса, чтобы поддержать смысл первого хадиса. Говорит аш-шарху, разъяснение этого хадиса. Адаль хадис миналь хадис аль-джавами. Этот хадис является одним из хадисов, в котором собраны многие смыслы. Аль-джавами, что такое джами аль-калим? Джами аль-калим — это хадис, в котором небольшое количество слов, но большой смысл, глубокий смысл. Это называется аль-хадис аль-джавами. О хадис ан-Навас ани Наби саллаллаху алейхи вассалям каль. Говорит, я имею в виду хадис Наваса ибн Сам'ана о том, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: аль-бирру хуснуль хулук. Аль-бир, то есть благочестие, это не что иное, как благие нравы. Говорит шейх Салих аль-Шейх: аль-бирру анва. Говорит, благочестие бывает различных видов. Во-первых, биррун фима бейна аль-абди ва бейна рабби азза ва джаль. Это благочестие, которое между рабом, то есть между человеком и между его Господом. То есть, когда ты выполняешь права Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, это называется благочестием. И ва биррун фима бейна аль-абди ва бейна нас. И благочестие то, что между людьми и между тобой, то есть когда ты выполняешь права людей. Говорит: фальбирру ллади бейна аль-абди ва бейна рабби азза ва джаль хуа биль-иман. Говорит, благочестие, которое между рабом и между его Господом, заключается в вере во Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, ва итьян авамирилля аль-мухталифа ва имтисалиха, а также выполнение различных приказов Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, ва ичтинабан нахи, и того, что ты сторонишься нахи, то есть запретов. Камакаля фи сурати аль-Бакара, как об этом сказал Всевышний в своей суре аль-Бакара: «Валякин аль-бирра ман амана биллахи валь йомил ахир». То есть, что такое благочестие? «Лейс аль-бирра ан туаллю вуджухакум кибаль аль-машрик валь-магриб». Благочестие заключается не в том, чтобы поворачивать свои лица кибаль аль-машрик валь-магриб, в сторону востока или запада. «Валякин аль-бирра ман амана биллах». Но благочестие заключается в том, чтобы человек уверовал в Аллаха валь йомил ахир, а также в судный день, валь маляикати валь китаби валь набиин, говорит, а также в ангелов, в книге и в пророков. Ва аталь маля аля хуббихи завул курба валь ятам валь масакина вабна сабили ва саилин ва фиррикаб, а также чтобы он раздавал что-либо из блага, из имущества, во благо завул курба, то есть кого? Близких родственников, а также ятама, то есть ятимов, кого? Сирот, валь-масакин, бедняков, а также бнасабиль, имеется в виду путники, вассаилин, а также тех, которые просят у тебя что-либо, вафиррикаб, и на освобождение рабов, ва акама салата ва ата заката, а также
благочестие заключается в том, кто выстаивает намазы и выплачивает закаты. فذكر البر الذي يجب على العبد لله عز وجل. В этом аяте Всевышний Аллах Субхану ва Тааля указал такой вид благочестия, который человек обязан выполнять по отношению ко Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля. وهذا النوع من البر يأتي في القرآن كثيرا. Говорит, и этот вид благочестия, указания на него в Коране приходят часто. والله عز وجل هو الذي جعل هذا برا فيوصف العبد بأنه من الأبرار إذا امتثل ما في هذه الآية. Говорит, именно Всевышний Аллах Субхану ва Тааля указал на то, что данные деяния являются благочестием. Поэтому тот человек, который выполняет эти деяния, которые упомянуты в этом аяте, называется как миналь абрар. Фаюсафу миналь абрар, то есть описывается тем, что он один из благочестивых. Вабтаада амма якраху Аллах азза ва джаль, если при этом он удаляется от того, что ненавистно Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля. Значит, это первый вид благочестия. Благочестие по отношению к кому? Ко Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля. Заключается в том, чтобы ты уверовал во Всевышнего Аллаха, в судный день, в ангелов, пророков, книги, предопределения нам и раздавал милостыню тем, которые заслуживают этой милостыни, и выплачивал закат и выстаивал намаз. Говорит, то есть выполнял права Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, которые на тебе, и остерегался того, что Всевышний запретил. Это первый вид благочестия. Уаммаль бирру ма'аль халк, а что касается благочестия относительно творений, фада джима'уху хуснул хулук, то джима'уху хуснул хулук, то есть все это объединяется в чем? В благих нравах. То есть, если ты обладаешь благими нравами, соответственно, ты будешь соблюдать права людей. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, благочестие не что иное, как то, что собирается в благих нравах. Говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям, здесь разъяснил и дал определение благочестию в чем? То есть в малом, кратком определении, то есть в краткословном определении. И сказал, что благочестие это благие нравы. И под благие нравы подпадает базлун нада, то есть когда ты относишься с чем? С великодушием и щедростью к людям. Базлун нада, когда ты отдаешь им что-то необходимое для тебя, что-то ценное для тебя, как твое время или имущество или что-то подобное. Вакаффуль аза, а также удерживаешься от того, чтобы не наносить вред кому? Окружающим людям. То есть свой вред, который от тебя исходит, ты удерживаешь и не приносишь его людям. Уан тухсина иля аль-халк, а также чтобы ты относился с благом к творениям. Уан туджди асайя биль хасана, а также чтобы ты отвечал на зло добром. Уан туамиля наса бима фи афу аниль муси, а также чтобы ты относился с людьми так, что ты прощаешь того, кто отнесся к тебе дурно. Ваказмуль лил гайз, а также чтобы ты казмун лил-гайз, то есть сдерживал свой гнев. Это один из видов благих нравов, когда человек в гневе, но сдерживает свой гнев и не выказывает его. Фаманкана базилян лин-нада гайра мунтасар линавсихи. Поэтому тот, который будет относиться к людям с великодушием, то есть отдавая им нечто ценное, что он имеет, так что он не делает это для того, чтобы оказать поддержку своей душе, то есть не для того, чтобы поднять себя среди людей, не для того, чтобы показать себя человеком с хорошими нравами. Каффан аль-аза, тот, который будет сдерживать свою или свои вредные какие-то последствия от людей, мукаддиман аль-ма'руф лил-халк, и будет преподносить всякое благо для творений, фаhuwa мин зауи хуснул хулук фима бейнан нас, то он является тем, которые обладают благими нравами в том, что между людьми, то есть между тобой и между людьми во взаимоотношениях твоих. Говорит, фаинджама илейhi ма юстахаббу мин залика, а если он еще плюс к этому прибавит то, что является желательным, то есть в шариате Всевышнего Аллаха, ва ма яджибу мин хукук аль-ибад кана хуснул хулук индаху шар'иян, говорит, и соберет обязательные вещи относительно прав людей, тогда он будет обладающим кем? Обладающим благими нравами, в шариатском смысле этого слова. Вот это ясно или нет? Знаешь, благие нравы, это когда ты проявляешь всякое благо к окружающим тебя людям, и не только людям, но вообще к творениям, то есть к одушевленным и неодушевленным предметам, как к животным, как к растениям и тому подобное. И заключается эта благость в том, что ты, во-первых, оказываешь им что-то из благого, и во-вторых, удерживаешь свой вред от них, то есть не приносишь им вреда. Говорит, فحسن الخلق الذي يكون فيه امتثال لما جاء في الشرع من صفات عباد الله المؤدين لحقوقه وحقوق عباده هذا يكون معه البر. Значит, благие нравы заключаются в том, чтобы ты выполнял приказы шариата, в которых приходит описание того, кто такие рабы Аллаха, которые отдают права, соответственно, Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля, а также его рабам. Хада якуну ма'ахуль бир. Такой человек считается тем, который обладает благочестием. То есть, если ты отдаешь права Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля вовремя, в полном объеме, так как это необходимо, и отдаешь права его творениям, тогда ты считаешься обладателем благочестия.
Фальбирру идан дараджат. Поэтому здесь приходится сделать вывод, что благочестие это не что иное, как различные степени. То есть бир, благочестие это не одна степень, так или нет. И не все люди равны в благочестии, но люди разнятся в этом вопросе. Лянналь имана билля, валь маляйка, валь йомиль ахир, ва иками сала, ва ита зака. Потому что, говорит, вера во Всевышнего Аллаха, также в ангелов в судный день, и выстаивание намаза, и выплата заката, или ахири, и тому подобное. Ада дараджат, все это обладает своими ступенями. То есть два человека совершают намаз, один получает большую награду, один получает малую награду. Один совершает должным образом, другой недолжным образом. То же самое касается вопросов веры и выплаты заката и так далее. Ва муамаля аль-халк дараджат. И также взаимоотношения с людьми тоже бывают различных ступеней. Говорит, то есть человек может быть щедрым, а кто-то другой более щедрый, чем он. Кто-то может быть добрым, а кто-то другой более добрый, чем он. И тому подобное. Говорит, фатахасаль мин залика анна дараджат аль-бир тахталифу бихтиляф хуснуль хулук. Отсюда берется и вывод из этого, какой вытекает, то, что дараджат аль-бир, уровень благочестия человека зависит от того, каков уровень его благих нравов. Вальбир ида арадтаву фау хуснуль хулук, ляннака бидалика туадди хукук аль-халк аль-ваджиба валь-мустахабба. Говорит, и благочестие, если хочешь узнать, что такое благочестие, то это не что иное, как благие нравы. Потому что посредством этих благих нравов ты отдаешь права людей и права творений аль-ваджиба валь-мустахабба, как обязательные, так и желательные. Это, иншаллах, ясно. Говорит, что касается благочестия, понятно или нет? Значит, далее определение, что такое благочестие, оно берется из самого хадиса, что благочестие это хуснуль хулук, благие нравы. И указали на то, что благочестие бывает двух больших видов. Относительно Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, выполнения его прав, и относительно выполнения прав творений. И в свою очередь, это тоже бывает в различных дараджатах. Кто-то выполняет все это лучше, кто-то хуже. Говорит, «Каля валь исму ма хака фи нафсик». А что касается того, что такое грех тогда, то есть благочестию противоречит что или противостоит грех, на противоположной стороне греховность. Говорит, а грех ма хака фи нафсик, это то, что царапает тебя внутри, мучает тебя внутри. Вакарихта аятталя алейхин насу, и ты не хотел бы, чтобы люди узнали о том, что ты это делаешь. Ясно или нет? Значит, если ты увидел какое-то дело, которое мучает тебя внутри, и ты, если его совершаешь, или если ты его совершишь, ты бы не хотел, чтобы люди увидели тебя в этом состоянии, тогда это считается за грех. Знаешь, что ты собираешься сделать грех. Говорит, арраф аль-исма, вахуа ма юкабилю аль-бир. Видишь, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, дал определение тому, что такое греховность. А греховность, во-первых, это не что иное, как то, что противостоит благочестию. То есть благочестие противоположно греховности. Говорит, бишей эйни. Так вот, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, дал определение греху уже двумя понятиями. То есть благочестию сколько дал? Определение к сколькими понятиями? Одним, хуснуль хулук, благие нравы. Что касается греха, то дал определение двумя вещами. Шейун захир, ва шейун батин. Это то, что внутри человека, и то, что снаружи человека. То есть то, что внутри человека, когда тебя это мучит. Ты знаешь, что ты делаешь что-то, относительно чего ты сомневаешься, разрешено это вообще делать или не разрешено. Так вот, знаешь, что это относится к греховности. Это какая вещь? Шейун батин, то, что внутри тебя. И шейун захир, то, что внешне, когда ты делаешь что-то, и знаешь, что ты это если сделаешь, и люди тебя увидят на этом деле, то ты бы не хотел то, чтобы люди видели тебя на этом деле. Это уже вещь какая? Захир, внешняя вещь. Говорит, «Вада миналь мизан аллади юмкину татбикуху». Говорит, и это такие весы, которые можно притворить на практике в действительности. То есть пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил не о тех вещах, которые невозможно притворить, а о тех вещах, которые ты можешь испробовать и притворить в жизни. И каждый человек знает об этом, так или нет. Каждый человек встречался в этом в своей жизни. То, что когда иногда он совершает деяние и сомневается в нем, из-за этого у него постоянные сомнения в сердце, которые гложат его. Так? Говорит, «Вахуа, саллаллаху алейхи вассалям, ар-рауф ар-рахим бихадиль умма». И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, дал это свое определение греховности из-за того, что он является снисходительным и милостивым к этой общине. То есть указал для людей, потому что, брат, не каждый обладает должным количеством знания для того, чтобы относительно каждого дела вынести четкое постановление, разрешено это или запрещено. Так, но большинство людей в общине являются какими? Людьми невежественными, так не обладающими должным образом знания. Но в этом случае, если у них не у кого спросить и тому подобное, они могут сделать для себя хотя бы первоначальный вывод по этим признакам. То, что греховность, это то, что мучает тебя в сердце, и то, что ты не хотел бы, чтобы люди увидели тебя на этом. Вот это понятно или нет? Это из милости Всевышнего Аллаха, из милости пророка, саллаллаху алейхи вассалям, к этой общине. Факаль, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Валь исму ма хака фи нафсика». Греховность или грех, это то, что мучает тебя в душе. «Ва амрун батин». Видишь, это вещь какая? Внутренняя. То есть люди не видят этого, не могут увидеть
что тебя мучит сердце, а что тебя в сердце не мучит. Говорит суммакаль, а затем пророк, саллаллаху алейхи сказал, «Вакарихта айятталя алейхин насу». И ты бы не хотел, чтобы люди увидели тебя на этом. «Вада амрун захир», а это уже вещь внешняя. Говорит, «Фаида атейта иля шей муштабих алейк фахака фи нафсик». Поэтому если перед тобой какое-то явление или деяние, или какой-то предмет, муштабихун алейк, о котором ты не знаешь точного ответа, разрешено это или нет, то есть относительно которого у тебя есть сомнения, фахака фи нафсик, и он мучит тебя, то есть это явление или этот предмет мучит тебя в душе, халь хуа миналь исм ам миналь бир, является ли это греховностью или является это разрешенным благочестием, ва тараддатта фихи, ва лам та'лам аннаху миналь бир, и сомневаешься относительно этого дела и не знаешь точно, является ли это благочестием, ва дамма иля залика захир, а плюс к этому еще прибавится внешний признак, аннака лау фа'альтаху карихта аятталя алейн нас, что если ты это сделаешь, что ты бы не хотел, чтобы люди заметили тебя на этом деле, фадахуль исм, то знай, что это и есть греховность. Вот это ясно или нет? Это, иншаллах, понятно. Говорит, фаль исм яджмау шей'ан. Значит, греховность собирает в себе две вещи. Аль-ауаль, первая вещь, шей'ун батин мутаалликун бил кальб. Это внутреннее явление, которое связано с твоим сердцем. Вова анну яхуку фин нафс. А это то, что оно мучит тебя внутри. Вот это раддаду фи фи'алихин нафс. И также душа твоя сомневается в том, можно ли совершать этот проступок или это деяние или нет. Асани, и вторая вещь, которая собирается в чем греховности, шей'ун фи захир. Это вещь внешняя. То есть уже не внутренняя вещь, а внешняя вещь. Фаида фаальтаху карихта аятталя алейн нас. Поэтому, если ты это сделаешь, то ты бы не хотел, чтобы люди увидели тебя на этом деле. Вада васфун азим минху саллаллаху алейхи вассалям алиль бирри валь исм. Говорит, и это великие два определения, разъяснения того, что такое благочестие и что такое греховность от пророка саллаллаху алейхи вассалям. Нам и действительно каждый человек встречается в этом в жизни неоднократно, постоянно, на протяжении своей жизни. Говорит, фальбирру хуснул хулюк бибазлин нада ва каффиль аза. Значит, благочестие это благие нравы, которые относятся как к проявлению блага к людям, так и удержанию твоего вреда от людей. Валь афу аниль муси, и прощение того, кто поступил с тобой плохо, вассаф аниль мухты фи хаккихи, и прощение того, кто мухты, то есть допустил ошибку по отношению к тебе. Говорит валь исм, а греховность, махака фи нафсика, ваджаху ва карихта ятталя алейн нас, фима лау фаальтаху захиран. Это то, что мучает тебя в твоей душе, и ты бы не хотел, чтобы увидели тебя на этом люди, если бы ты это сделал. Тайб, это итог. Шейх Салих аль-Шейх повторил эти два определения чего? Аль-бир валь-исм, благочестие и греховность. И для чего? Просто как подведя итог тому, что приводилось выше, чтобы напомнить и сделать как мураджа. Говорит Уфиррива аль-Ухра, а в другом риваяте приходит ан Уабиса ибн Ма'бад радийаллаху анху каль. От Уабиса ибн Ма'бада о том, что он сказал, атейту Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалям факаль. Однажды я пришел к посланнику Аллаха саллаллаху алейхи вассалям, и он сказал, джита тас'алу аниль бир, ты пришел для того, чтобы задать вопрос о благочестии, культу нам. Говорит, я сказал да. Каля истафти кальбак. Тогда приходит то, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, здесь сказал, истафти кальбак, то есть задай этот вопрос своему сердцу. То есть возьми фетву, истафти, то есть что? Возьми фетву. Попроси ответа на этот вопрос у твоего сердца. Альбирру матманнат илейхин нафсу. Благочестие это то, относительно чего спокойна твоя душа, ватманна илейхил кальбу, и спокойно твое сердце. Валь исму махака фин нафс, а грех это то, что мучает тебя внутри, ватараддада фис садр, и постоянно внушает сомнения в груди. Васабака баянун анналь бирра науан. Говорит, и ранее мы уже разъясняли то, что благочестие бывает двух видов. Биррун мутааллик бихаккилля, благочестие, которое связано с правами Всевышнего Аллаха, ва биррун мутааллик бихаккил ибад, и благочестие, которое связано с правами людей. Фаль-хадису аль-ауаль закара фии саллаллаху алейхи вассалям аль-бирра аль-мутааллик бихаккин нас. Говорит, в первом хадисе пророк саллаллаху алейхи вассалям упомянул то благочестие, которое связано с чем? Связано с людьми. Факаля аль-бирру хуснул хулюк, и сказал, что благочестие это благие нравы. Вагуна закара аль-бир би'амма, факаль, а здесь упомянул о благочестии в общем и сказал, истафти кальбак, задай вопрос об этом твоему сердцу, яни аниль бир, то есть о благочестии. Халь хада шей миналь бир, ам лейса миналь бир, то есть спроси твое сердце, то дело, которое я хочу сделать, является ли оно благочестием или благочестием не является. Халь хуа минат таа, ам лейса минат таа, является ли оно подчинением или подчинением оно не является. Сумма каль, и после этого пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал, как это приходит от него в этом хадисе, аль-бирру матмааннат илейхин нафсу, ватмаанна илейхил кальб. Благочестие это то, относительно чего спокойна твоя душа и спокойно твое сердце. Яни анну лам яхдусу фил кальб тараддудун мин хада шей аль-муайян. То есть это тогда, когда в твоем сердце не появляется никакого сомнения от этого явления конкретного, которое перед тобой. Валя якрах ан ютла алейн нас. И сердце твое не имеет нежелание того, чтобы люди увидели тебя на этом деле. Говорит уада и умму джами анва ат-таат. И это
объединяет в себе все виды подчинения. И тут же приходит в хадисе сравнение греховности с чем, точнее благочестие, с чем с грехом. Здесь сказано: «Валь-итму махака фин-нафс», грех это то, что мучает тебя внутри, «Ва-тараддада фис-садр», и внушает сомнения в твоей груди, то есть противоположно благочестию. Относительно благочестия, что благочестие, наоборот, успокаивается на нем твое сердце и твоя душа. А греховность, наоборот, мучает твое сердце и заставляет сомневаться его. «Ой нафтакан нас ва автаук», даже если люди дали тебе фетву о том, что твое дело является позволительным. Далее шейх Салих аль-Шейх здесь приведет хороший подробный разбор относительно этого вопроса. Потому что, брат, то, что в твоем сердце мучает тебя, не обязательно является грехом. Возможно, что оно в шариате узаконено, но мучает тебя не по праву, так или нет? То есть этот вопрос далее придет более подробно. Здесь шейх Салих аль-Шейх укажет на то, что данное явление делится на 3 вида, на 3 ситуации. Это у нас придет далее. Говорит: «Фаджа'аля саллаллаху алейхи вассалям аламат аль-исм бианну ма хака фин-нафс ва тараддада фис-садр». Здесь, говорит, от пророка саллаллаху алейхи вассаляма пришло, что он указал на признак греховности, сказав то, что греховность это то, что мучит тебя внутри и заставляет сомневаться твоему сердцу или сеет сомнения в твоей груди. Алянаху мазакарна, подобно тому, что мы упоминали выше. Ой нафтакан насу ва автоука, даже если люди дали тебе фетву и сказали о том, что тебе позволительно совершать подобные действия. Валяда ядхулю фидалика джами аланва аллати тадхулю фил муташабихат аллати сабакат фи хадис ан-Ну'ман ибн Башир радийаллаху анху. Говорит, поэтому можно сказать, что в данном случае в греховность подпадают все виды муташабихат, то есть сомнительных явлений и предметов и объектов. То есть если перед тобой явление, в котором ты сомневаешься, из-за того, что подозреваешь, что в этом деле или в этом явлении не все чисто и не все ладно, возможно, в нем есть что-то из греховного, и оно мучает твое сердце и сеет в нем сомнения, тогда знай, что это тоже относится к понятию греховность. То есть изначально для тебя, хоть может быть и в шариате эта вещь установлена, но сомневаешься ты в ней из-за отсутствия знаний у тебя. Говорит, значит, хадис Ну'мана ибн Башира, который у нас приходил в книге ранее. Что в нем говорилось? Говорилось то, что муташабихат, сомнительные вещи, это то, относительно чего у человека нет знания. Разрешено это, узаконено это или не узаконено. Говорит, поэтому получается, что вот эти муташабихат, сомнительные вещи, подпадают под понятие греховности, потому что они также сеют в твоем сердце сомнения относительно них. Говорит, فالإثم تفرغ منه إذا كان الشيء يحوك في الصدر ولا تطمئن إليه النفس. Поэтому, говорит, греховность вытекает из того, что оно мучит тебя в твоем сердце и не успокаивается твое сердце относительно него. Говорит, لأن المسلم بإيمانه ودينه, потому что мусульманин, то есть верующий человек, би-имани вадини, своей верой и своей религией, ватакваху и своей богобоязненностью, татмаин нафсуху иля мафи та, успокаивается его душа относительно того, в чем есть подчинение Всевышнему Аллаху. Вама мафи шуба, а относительно вещей, в которых есть сомнения, ау мафи харамун, или в том, относительно вещей, в которых есть что-то запретное, фаяджид анну хайфун мин, то душа верующего человека или верующий человек находит свою душу таковой, что она боится этого явления или этой вещи. Ау анну мутараддидун фи, или как минимум сомневается относительно нее. Валя ястанасу бишайфи та'арид ли мухаррам ау иштибах, и не успокаивается, ястанису, это что успокаивается, и не успокаивается его душа, то есть душа верующего человека, относительно такой вещи, в котором есть возможность или опасность запретного или как минимум неизвестного. Лянну кадека фил харам. Почему этот страх наступает в сердце верующего? Потому что он боится, что посредством этого дела он может попасть во что-то запретное. Каля уайнафтакан насу уафтаука. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, здесь указал, говорит, даже если люди дадут тебе фетву о том, что то, что ты делаешь, ничего в нем страшного нет, и это разрешено. Яни кад тазхаб иля муфтин тастафти фи шаника. То есть возможно, что иногда ты идешь к кому-либо из муфтиев, то есть из тех, которые обладают знаниями и способны дать тебе разъяснение твоего деяния или вопроса, который ты хочешь совершить, и, говорит, идешь к ним и задаешь вопрос относительно твоего дела. Говорит, «Уаюфтика бианнахада ла ба'сабих». И он дает тебе фетву, что в твоем этом деле нет ничего страшного. «Валякин ябка фи садрика тараддуд». Но в твоей груди все равно остается какое-то сомнение. «Валь муфти иннама юфти бихасби ма язгару лаху мина суаль». И, говорит, муфти дает фетву только относительно чего? Только на основании того, что внешне он услышал из твоего вопроса. То есть, ты приходишь, иногда у тебя жизненная ситуация глубокая, есть там некоторые ответвления, есть некоторые, как называется, моменты, которые ты не можешь высказать кому? Муфтию. Стесняешься или не хочешь, чтобы люди об этом знали, или боишься этого. И, соответственно, муфтию преподносишь вопрос лишь в общем.
знаешь, что в этом вопросе на самом деле есть еще некоторые ответвления, которые могут нести важность в этом вопросе. И когда тебе муфти дает фетву о том, что нет ничего страшного в твоем деле, у тебя все равно остается сомнение. А вдруг эти ответвления, которые я не упомянул, тоже имеют важность в этом вопросе и влияют на окончательный ответ в фетве. Ясно или нет? Поэтому у тебя сомнения продолжают оставаться. А что касается муфтия, то он говорит, выдает тебе фетву относительно или основываясь на такой вопрос, который ему задали. И он не знает то, что у тебя в груди и какие мелочи или ответвления ты ему не договариваешь. Говорит, видишь, может быть такое, что у задающего вопрос могут быть некоторые моменты в его груди, которые он не высказывает, то есть не выговаривает и не договаривает до конца. Или такие вещи, которые он не способен выговорить явно, должным образом. И остается человек судьей над самим собой. То есть даже если он получит фетву от муфтия, он знает, что эта фетва не такая фетва, на которую нужно полагаться, что совершенным образом. Вот это понятно или нет? Все равно он понимает и ощущает, что окончательное решение в этом вопросе за самим собой. Вот таклиф муаллакун бих. И ответственность продолжает оставаться на этом человеке. Уайматату саваб валь икаб муаллака би амалихи ху. Говорит, и зависимость, то есть награда или греха, то есть получит он за это награду или грех, связана с его деянием, и эта связь продолжает оставаться. То есть даже если муфти дал тебе такую фетву о разрешенности. Поэтому если в душе человека осталось сомнение, его сердце не успокоилось относительно разрешенности того деяния, о котором сказали ему, что оно разрешено, то ему необходимо браться за то, что в его сердце. То есть не нужно торопиться делать это дело, но лучше его оставить. С той стороны, что человек должен остерегаться сомнительных явлений, или того, что мучает его в его душе. Говорит, то есть вот это вот вопрос, о котором мы говорили ранее. Здесь, говорит, у ученых есть бахс. Что такое бахс? Как исследование этого вопроса, говорит, ятуль, то есть который является на самом деле длинным исследованием. То есть некоторые из обладателей знаний, возможно, написали относительно этого целые отдельные самостоятельные работы. Говорит, бахсун усули, вакадалика фикхи. И это, говорит, исследование, которое одновременно задевает вопросы усуль аль-фикх и одновременно науки самого фикха. Фи анна ятараддаду фи садр ва яхика фих, ва ла ятмаинну илей кальб. Относительно таких явлений, которые сеют сомнения в твоей груди, мучают твое сердце, и твое сердце не успокаивается на нем. То есть ученые рассматривают вопрос, является ли все из этого греховностью, или только часть из этого является греховностью, а что-то, возможно, греховностью не является. То есть обладатели знания хотят тебе разъяснить, какой вопрос. Говорят, не все то, что мучает тебя в груди, в действительности, внешне, в шариате является грехом. Так или нет? То есть, допустим, смотри, человек отправился в путь. У некоторых из людей, когда сердце недолжным образом установлено на сунне и укреплено на сунне, возникает сомнение по тем вещам, которые установлены в сунне. Так или нет? Отправляется в путь, может он сокращать намазы или нет? Сокращать намазы может, но у него появляется сомнение в сердце. Может, лучше не стоит этого делать? Давай я лучше совершу намазы полностью, на всякий случай. Может он объединять намазы или нет? Может, но его это мучает. Говорит, может, не стоит лучше объединять намазы? Давай я лучше совершу каждый намаз в свое время. И наносит сложность самому себе. Вместе с тем, что эта вещь не только узаконена, но более того, является сунной пророка, саллаллаху алейхи и его путем. Так или нет? То есть, что хочется сказать здесь? То, что не каждая вещь, которая мучает сердце человека его, не каждая является греховностью. Исходя из этого, когда обладатели знания, то есть вняли этому, то есть поняли относительно того, что не каждая вещь, мучающая себя, является грехом, разобрали этот вопрос более подробно. То есть и этот хадис более подробно. Говорит вот тахкик фиада анналь мас'аля фиха тавсиль. Говорит тахкик, что такое тахкик? То есть как бы окончательное решение, полноценное исследование. И правильное исследование в этом вопросе заключается в чем? Что в этом вопросе есть тавсиль. Тавсиль, то есть более глубокое, подробное рассмотрение этого вопроса. То есть не просто так, внешне, все, что тебя мучает, все греховность. Нет, необходимо этот вопрос рассмотреть поподробнее, поглубже. Говорит аль-халятуль уля, то есть этот вопрос можно разделить на несколько ситуаций. И конкретнее шейх Салих аль-Шейх приведет 3 ситуации из этого. Говорит аль-халятуль уля, смотри, первая ситуация, ан якуна тараддуду аллади фин нафс вакиан ан джахлин мин сахибихи биль хукм аш-шар'и ау бис сунна. Говорит, первая ситуация, когда твое сомнение в твоем сердце происходит от чего? Происходит по причине того, что человек этот, у которого возникло в сердце сомнение, является невежественным относительно шариатского постановления в этом вопросе или невежественным относительно того, каким является данное явление в сунне.
То есть ты сомневаешься относительно этого вопроса. Почему сомневаешься? Потому что не знаешь, узаконено это вообще в шариате или нет. Допустим, это касается иногда некоторых видов мяса. Человек не знает, можно ли есть мясо, допустим, бобра, или мясо, допустим, такого-то животного, или такого-то животного. И прежде чем его есть, у него постоянно сомнение в сердце, стоит это делать или не стоит, разрешено это или не разрешено. То есть в шариате относительно этого животного, возможно, установлено конкретно какое-то решение. Но у тебя возникает сомнение относительно этого. Говорит, فَهَذَا لَوْ تَرَدَّدَ فِي شَيْءٍ جَاءَ النَّصُّ بِحُسْنِهِ أَوْ بِإِبَاحَتِهِ أَوْ بِالْأَمْرِ بِهِ. И при том, что пришел контекст относительно того, что данная вещь является хорошей, позволительной, более того, приказанной в шариате, فَإِنُّ يَكُونَ عَاصِيًا لَوْ لَمْ يَفْعَلْ. В этом случае человек будет грешником, если не сделает это дело. «Ау якуну малюман ло лам ямтасиль ли сунна». И будет более того порицаемым, если он не выполнит эту сунну. Что касается вопроса про мясо, то здесь необходимо указать то, что вопрос про мясо бывает тоже нескольких видов. То есть смотри, если, например, перед тобой мясо животного, относительно которого в сунне конкретно пришел контекст, что это разрешено или это запрещено. Допустим, смотри, если мы возьмем, допустим, вопрос относительно индейки. Индейка разрешена в шариате. Или курица. Относительно курицы, возможно, есть конкретно какой-то контекст, что это разрешено. Но человек не обладает знанием об этом. И начинает сомневаться, можно это кушать или нельзя это кушать. То есть от чего вышло сомнение? От того, что в сунне или в шариате установлен конкретный контекст о разрешенности именно этого вида пищи, но человек не знает об этом контексте, не знает об этом постановлении и сомневается. И второй вопрос, это другой вопрос, который не относится к первой ситуации. Когда перед тобой животное, о котором в шариате нет конкретного указания, разрешено оно или нет, но просто есть общее. Допустим, сказано, любой хищник, который обладает, допустим, чем? Когтями, так, то его нельзя кушать. И у тебя сомнение в чем? Вот это вот животное подпадает под это описание или нет? То есть является ли он хищником, во-первых, или не является хищником? Иногда человек не знает, это животное хищное или не хищное. Обладает ли он когтями или не обладает он когтями и тому подобное. То есть смотри, ясно вот эти два вида. Какой из этих видов подпадает под первую ситуацию, о которой говорит шейх Салих аль-Шейх? Первый вид. Значит, смотри, первый вид это какой? Когда перед тобой животное, относительно него в сунне или в Коране есть конкретное постановление или конкретный аят, контекст о том, что именно это животное разрешено к употреблению в пищу. Допустим, сказано, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, его ел. Но так как ты не знаешь этого контекста, ты сомневаешься, можно его есть или нельзя есть. Это первое, относится к нашей первой ситуации. Теперь вторая ситуация, которая к первой ситуации не относится. Но она относится еще к другим ситуациям, они придут далее. Просто для того, чтобы вы смогли различить. Когда относительно конкретного животного постановления ни в Коране, ни в Сунне нет. Не сказано прямым словом, такое-то животное разрешено в пище. Но есть просто какие-то общие рамки в шариате, которые говорят, допустим, птица, обладающая когтями, ее нельзя кушать. Или хищник, обладающий когтями, ее нельзя кушать. Перед тобой животное ты понять не можешь. Это вообще к птицам относится или к животным относится? Это к хищнику относится или не к хищникам относится, к травоядным? У него когти вообще есть или нет? Эти когти вообще считаются за когти, которые указаны в хадисе? Или это какие-то другие когти? То есть ты не знаешь просто, не можешь понять, это животное относится к данному описанию или не относится. Это уже другой вид совсем того сомнения, которое у тебя зарождается в груди. Мы сейчас разговариваем о каком? О первом. Вот это, иншаллах, усвоили. Видишь? Давай еще раз прочитаем. Говорит, аль-халатуль уля, первая ситуация, ан якуна тараддуду аллади фин нафс, вакиан ан джахлин мин сахибихи, биль хукма аш-шари'а bis сунна. Говорит, это когда сомнение, которое мучает человека в груди, происходит по какой причине? По причине невежества этого человека о постановлении шариатском или о постановлении, которое есть в сунне, относительно этого объекта или предмета. Так как мы сказали, в Сунне или в Коране есть конкретное постановление, но ты просто о нем не знаешь. Говорит, в этом случае, если человек сомневается об определенном объекте, о котором конкретно есть контекст, что эта вещь хорошая, более того, она разрешенная, и более того, она может быть даже обязательная, что фаинну якуна асиян лов лям яфаль. Уляма говорят, в этом случае, если человек это не совершит, он будет грешным человеком. А у якуна малюман лов лям ямтасиль ли сунна. Или будет порицаемым, если не выполняет эту вещь, в то время как она является сунной, здесь имеется в виду, является желательной. Допустим, смотри, некоторые из обладателей знаний говорят, то, что сокращение намаза в пути является обязательным действием. Обязательно. То есть не просто это разрешено, но это является обязательным. Хоть это мнение и марджух. Не является правильным и более правильное мнение, что сокращение намаза в пути очень желательно, но не доходит до уровня обязательности. Понятно или нет? Теперь, допустим, что пришел конкретный контекст о том, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, приказывал сокращать намазы. И как мы сказали, это является сильно желательным действием. Но человек из-за своего джахли, из-за своего невежества об этом постановлении, не зная об этом, отказывается сокращать намазы и постоянно совершает намазы полностью, полноценным образом в пути. То опять человек совершил нечто дурное в шариате или не совершил? Совершил, то есть он от той вещи, которая сильно установлена в сунне, пророк всегда так поступал,
и несмотря на это человек так не делает, так или нет, он как минимум является кем? Малюман. Лианну лям ямтафиль ли сунна. Как минимум порицаемым, потому что он не выполняет сунну. Понятно или нет? Отсюда что ты берешь, брат? Что не все, что мучает тебя в сердце и сеет в нем сомнения, не все является греховным. Наоборот, это может быть обязательным в шариате, но просто ты невежда относительно этого вопроса. Вот это, иншаллах, поняли. Говорит, «Вакаджа фи сахих муслим, анна набия, саллаллаху алейхи салям, амара насан бил ифтар фи сафар». Пришло в достоверном сборнике имама Муслима то, что однажды пророк, саллаллаху алейхи салям, приказал людям разговиться в пути. То есть случилась такая ситуация, когда пророк, саллаллаху алейхи салям, был в пути, в котором ожидалась битва на следующий день, на следующее утро. И сказал, разговитесь для того, чтобы быть готовыми к битве и быть более сильными. Потому что человек, когда в разудеж, соответственно, слабеет его тело, слабеют его силы. Так или нет? И несмотря на это, несмотря на то, что пророк, саллаллаху алейхи салям, сам прилюдно разговился, то есть показал людям, что я разговляюсь, все сподвижники разговились, осталось несколько людей, которые отказались разговляться и побоялись этого. Сказали, может лучше держать уразу, чем разговляться. Потому что это дело было после асра. Вот-вот уже был магриб, недалеко оставалось до магриба. И это было ничем иным, как испытанием от Всевышнего Аллаха людям. Подчинятся они Всевышнему Аллаху или нет. Или проявят то, что называется, что на языке у ученых татоу барит. Татоу барит как бы ненужное подчинение, ненужная богобоязненность. Или как лишь выказываемая богобоязненность. На самом деле человек не богобоязненный, но строит из себя, как будто бы он богобоязненный. Понятно или нет? То есть в этом случае пророк, саллаллаху алейхи салям, явно приказал всем разговиться. Так или нет? Но человека, некоторых из людей постигло сомнение. Может, не стоит этого делать, может быть, додержать уж до конца, раз осталось немного и тому подобное. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи салям, что им сказал? «Фабакия минхум бакия лям юфтиру». И остались люди, которые что? Не разговились. «Факиля лин наби, саллаллаху алейхи салям». И об этом «Инна унасан лам юфтиру» сказали пророку, саллаллаху алейхи салям, о том, что некоторые из людей не разговились, несмотря на то, что он это приказал. «Факаля уляйкаль уса, уляйкаль уса». И тогда пророк, саллаллаху алейхи салям, что про них сказал? Такие являются грешниками, такие являются грешниками. Вот смотри, здесь уже произошло наоборот. То, что мучило его в груди и привело к отказу от дела, наоборот, это стало греховностью. Так или нет? Сначала же у нас в хадисе как пришло? Что мучает тебя в груди, знай, что совершение этого дела грех. А здесь получилось наоборот. Его мучило в груди, оставил это наоборот дело, не стал его совершать и наоборот попал в грех. То есть, если бы он сделал это дело, это не только бы не было грехом, но и было бы чем? Выполнением обязанностей от пророка, саллаллаху алейхи салям, или наложенной пророком, саллаллаху алейхи салям. Вот это, иншаллах, понятно. Говорит, «Фали ядуллю аля анна аль-амра иза кана мина сунна биудух». Все это указывает на то, что если какое-то дело является сунной явно, фаинна таркаху ли тараддуд фи садр мина шайтан, то оставление этого дела из-за сомнений в твоей груди, это не что иное, как научение от шайтана. Фаля ятибара ли хадан но мина тараддуд. В этом случае человек не должен обращать на этот вид сомнений, которые зарождаются у него в груди. Как, допустим, обтирание на носки. То есть некоторые люди, у них есть в груди сомнения, можно вообще обтирать на носки или нет, может не стоит этого делать. Ты ему говоришь, пророк сказал так, в этом хадисе пришло, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обтирал, приказал обтирать и тому подобное. То есть разъясняешь этот вопрос, приводя доводы, он все равно продолжает сомневаться. Лучше этого не стоит делать. Сниму носки, мне же не трудно снять носки и помыть ноги. И все время снимает носки, моет ноги. Такой человек совершает благочестие или наоборот грех совершает? Такой человек как минимум является порицаемым за то, что он оставляет то, что узаконено в сунне. Если не сказать, что он берет грех за то, что не подчиняется пророку, саллаллаху алейхи вассалям, в этом вопросе. Говорит, каман якуну фи сафарин фаякуль. Как, например, человек, который находится в путешествии и говорит, ана лан аксура, я не буду сокращать намазы. Финафси шейбин аль-каср. У меня в груди есть какое-то сомнение относительно этого явления. То есть я лучше не буду сокращать намазы, лучше буду совершать их полностью. Маатавафар ашурут бимадаллят алей сунна биулух. Вместе с тем, что все условия относительно него точно выполнены. То есть он точно является путником и находится в пути и тому подобное. И имеет право сокращать. Более того, желательно ему сокращать и сильно желательно. Говорит, и в сунне этот вопрос явно разъяснен. Фаинна ада тараддудун ля ваджхаля. То это, говорит, сомнение, которое не является узаконенным. То есть такое сомнение, человек должен отдаляться от него. Говорит, уайдакана шей удаллил Курану карим, а уис сунна аля машруиятихи. Значит, если какое-то явление или предмет, на который указывает Куран или сунна, что это действие является узаконенным, сумма бакия фи нафси тараддудун мин ада шей, а потом в сердце человека остается какое-то сомнение относительно этой вещи, фамислу ада лам ястаслим, ау лам я'лам хукм Аллах, фаля кимата ли адан но. То такой человек не подчиняется постановлению Аллаха или не знает просто о нем. Говорит, такой вид сомнения ля ибратабих, то есть не принимается во внимание, фаля кимата ли адан но, и не обладает никакой ценностью перед Всевышним Аллахом субхану ва тааля. Вот это первая ситуация, ясна или нет? Первая ситуация, иншаллах, понятно. Далее, теперь, аль-халату сания, вторая ситуация. Аньяка ат-тараддуд мин джихати ихтиляф аль-муджтахидин фил мас'аля.
Говорит, когда у человека появляются сомнения относительно какого-то вопроса, почему? Потому что относительно него нет никакого конкретного контекста в шариате. Более того, ученые разногласия относительно этого вопроса. Это то, что мы привели вторым примером. Помните или нет? Ты не знаешь точно, это животное подходит ли под эти описания, которые есть в контексте, хищное оно или нет. Так, домашнее оно или дикое и тому подобное. Ты не знаешь, птица она с когтями или это птица без когтей считается. Эти когти вообще подходят под это описание или вообще не подходят и тому подобное. И к тому же, то есть какого-то конкретного явного контекста относительно этого явления не имеется. Более того, имеется, что разногласия среди ученых. Один ученый говорит, такое животное можно кушать. Второй ученый говорит, нет, такое животное кушать нельзя и тому подобное. Так, вот это вот что? Вторая ситуация. فاختلف المجتهدون في تنزيل واقع هذا المستفتي على النصوص. Видишь, что произошло? Говорит, واقع هذا المستفتي, та ситуация жизненная, которая произошла у этого мустафти. Кто такой мустафти? Тот, который просит, требует, задает вопрос, требует фетву. А муфти это тот, который выдает фетву, соответственно, отвечает на этот вопрос. Говорит, так вот, та ситуация, с которой пришел мустафти, задающий вопрос, ихталяф аль-муджтахидун, то есть разногласия муджтахида, разногласия уляма, фи танзиль вакиа аля нусус, то есть в опускании этой его действительности на контексты. Так или нет? То есть не знают, сами уляма разногласия в этом вопросе. Это его действительность опускается на этот контекст, а контекст на контекст разрешенности, или же опускается на другой контекст, контекст запрещенности. Так, приходит человек и говорит, можно ли кушать такое животное? Уляма начинают разногласия. Одни говорят, так, это, видимо, это хищник. Так, у него есть когти, у него то, у него это. Так, это животное тебе запрещено, не кушай его. Так, вторые говорят, нет, это не хищник. В такой-то книге про животных пришло, что он к хищникам не относится, он относится к травоядным и тому подобное. И когти эти слабые, не считаются за те когти, которые указаны в контексте, поэтому можно тебе это кушать. И начинают что разногласить, как опустить данное явление в действительности, которое произошло, на теорию контекстов. То есть действительность опускается каким образом на теорию, на теоретические, что данные, которые есть в контексте шариата. Ясно или нет? Говорит, фамину манафтау биказа, вамину манафтау биказа. Из ученых есть те, которые дали ему одну фетву, и из ученых есть те, которые дали ему другую фетву. Так? Говорит, в этом случае человек уже не будет грешником, если будет сторониться этого сомнительного. То есть, отличие от первой ситуации или нет? То есть в первой ситуации мы говорили, человек не должен сторониться этого, если в контекстах пришли явные доводы. Он должен что делать? Совершать это деяние. И не должен сомневаться в этом. Но здесь говорит, так как конкретного контекста нет, и ученые разногласия в этом, и человек старается удалиться от этого, то в этом нет никакого греха. Говорит, и если даже сердце его успокоилось на чем? На том, что вынесли фетву ему некоторые из муфтиев, что это разрешено, то не является благочестием совершать это деяние. Наоборот, является благочестием остерегаться этого деяния. Понятно или нет? Смотри, опять получается наоборот хадису. В хадисе сказано, что благочестие это то, что, на чем успокоилось твое сердце. Шейх Салих аль-Шейх говорит, вот эта ситуация, под это не подходит. Даже если твое сердце успокоилось на этой фетве, ты не должен совершать это деяние, но должен сторониться его. Почему? Чтобы выйти из разногласия, как минимум. Чтобы выйти из разногласия, как минимум. Это в том случае, если конкретного контекста нет. То есть, допустим, вопрос какой? Вопрос о разрешенности некоторых предметов. Бывает же такое часто. Какие-то из братьев придерживаются мнению, что это запрещено. Другие говорят, нет, такой-то шейх, такой-то шейх, такой-то шейх сказали, что это дело разрешено. Нет в нем ничего страшного. И вот поэтому мы придерживаемся этого мнения, наше сердце успокоилось на этой фетве. Мы говорим, то, что твое сердце успокоилось на этой фетве, между тем, что каких-то конкретных контекстов о разрешенности этого явления нет, так не позволяет тебе приближаться к этому деянию, но ты все равно должен что делать? Сторониться этого. И перевешивать в твоем сердце должно что? Должно сомнение. Так? Сторона какая? Сомнение. И ты должен остерегаться этого. Говорит, بل البر في حقه ما اطمأنت إليه نفسه من أحد القولين لأنه لا يجوز للعام أن يأخذ بقول نفسه مع وجود عالم يستفتيه. Здесь говорит уже что? Благочестием является то, когда ты успокаиваешься на одном из двух мнений. Здесь имеется в виду одном из двух мнений, которое склоняет тебя к тому, чтобы ты остерегался этой вещи. Как пришло в хадисе кого? Ну'мана ибн Башира. Так или нет? Остерегайся вещи, если в ней есть сомнения, для того, чтобы сохранить твою религию, твою честь. لأنه لا يجوز للعام أن يأخذ بقول نفسه مع وجود عالم يستفتيه. Говорит, и простолюду нельзя брать мнение в каком-то из этих вопросов, то есть из двух мнений,
разрешено это или запрещено, основываясь на свои предположения. Но он должен задать вопрос ученому, который даст ему фетву. «Баль ида истафта алиман, ау аудаха лаху амраху ва афтаху, фаинна али ан яф'аля ма афтаху алим бих». Говорит, в этом случае, если человек попросил фетву у какого-то ученого и разъяснил ему свой вопрос подробно, и тот дал ему какую-либо фетву, то он может поступать относительно или основываясь на эту фетву. «Фаида хталяф аль-муфтун, фаюну яхуль би фетву аль-а'лам аль-афках бихалихи». И если ученые разногласия в каком-то вопросе, то он должен взяться за фетву того, кто более знающий относительно его конкретной ситуации. То есть относительно того или ученого такого, которому он разъяснил свою ситуацию более подробно. Вот это понятно или нет? Это, иншаллах, понятно. Далее, знаешь, это вторая ситуация. Вторая ситуация какая? Когда относительно объекта или явления нет никакого конкретного контекста. Далее, теперь аль-халату салиса и третья ситуация. Это та ситуация, которая касается как раз наш хадис. Это когда человек просит фетву у ученого, и ученый выдает ему фетву, допустим, о том, что это дело разрешено, но сердце человека все равно не успокаивается на этой фетве. Почему фаябка мутараддидан, остается все равно в сомнениях. Яхша аннау лям яфхам. И боится, что, возможно, муфти просто его неправильно понял. Или он не донес ему всю суть ситуации, не раскрыл ее как следует. Говорит, якуль хада афтани, лякин аль-мас'аля фи ашья ухар, лам ястабинха. Говорит, да, этот ученый дал мне фетву, но в этом вопросе у меня есть некоторые ответвления, которые не остались понятными кому, этому ученому, когда он выдавал мне фетву. Часто же такое бывает. Ты приходишь, задаешь вопрос, потом тебе муфти дает какой-то ответ, ты уходишь и потом сомневаешься в этой фетве. Потому что ты знаешь, что ты не должным образом преподнес вопрос, или, может быть, не раскрыл какие-то важные моменты этой ситуации и тому подобное. А у Якули говорит, адаль муфти лам яставсаль минни. Или говорит, этот муфти не задал мне подробных вопросов, но ответил мне просто как снаружи, внешне просто ответил и не задал вопросов подробных. А вгадаль муфти лам ястауиб аль-мас'аля мин джихатиха. Или этот муфти, когда давал фетву, не рассмотрел этот вопрос со всех сторон, а просто вынес внешнее постановление. Фаифталь муфти лиль мукаллаф ла ярфау таклиф анху фи мисли адиль халя. В этом случае, говорит, если тебе муфти дал какую-то фетву, то это не поднимает от тебя ответственности в этой ситуации. Когда ты знаешь, что ты не полностью преподнес муфти ситуации, или ты видишь, что муфти не разобрался из-за того, что торопился, или из-за того, что был в гневе, или еще что-либо подобное, не разобрался должным образом в твоей ситуации. وَإِنَّمَا يَنْجُ بِالْفَتْوَى إِذَا أَوْضَحَ مُرَادَهُ بِدُونِ الْتِبَاسِ فَأُفْتِيَ. Но, говорит, эта фетва принесет тебе пользу только тогда, когда ты задашь свой вопрос подробно, так, чтобы не осталось в нем никаких тонкостей. فَإِنُّ يَكُونُ قَدْ أَدَّى الَّذِي عَلَيْهِ بِسُؤَالِ أَهْلِ الْعِلْمِ امْتِثَالًا لِقَوْلِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ. Только в этом случае ты выполнишь приказ Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля о том, что ты должен задавать вопрос более знающим. Как сказал Всевышний, «Фас'алю ахля зикри ин кунтум ля та'алямун». Задайте вопрос обладателям знаний, если вы сами не знаете. «Хуамма ида лам ястафсаль аль-муфти, ау лям юхсин фахм аль-мас'аля». Говорит, а если же муфти, то есть который дает тебе ответ в вопросе, не задал тебе вопросов более подробных, не углубился в твою ситуацию, или не понял вообще твой вопрос, «фастаджаля вафтаху» и дал фетву, то есть «фастаджаля» в торопливом виде, «вабакая фи кальбиль мустафти шей мин ар-райб мин джиха». И в сердце того, кто задавал вопрос, осталось какое-то сомнение из-за того, что анналь муфти лам яфхам калямаху, из-за того, что муфти не понял твоих слов, валям яфхам халяху, или не понял твоей ситуации должным образом, а анна хунака мин халихи ма ла яслуху ан юбайинуху, или есть какие-то вещи в твоей ситуации, которые ты не можешь разъяснить и стесняешься их, а улям ястати баянуху, или вообще не способен их разъяснить, сам должным образом не понимаешь, что происходит, фаинна ада ядхулю фил хадис или фи адаль хадис, то эта ситуация подпадает под наш хадис. Биудух мин анналь исма махака фин нафс, то есть явным образом, то, что греховность это то, что мучает тебя в твоем сердце, уатараддада фис садр, и заставляет сомневаться в твоей груди, уинафтакан насу автоук, даже если люди дали тебе фетву о разрешенности этого. Понятно или нет? Значит, получилось сколько ситуаций? 3 ситуации. Смотри, первая ситуация, это когда в каком-то явлении или объекте есть конкретный контекст в шариате. Здесь уже что твои сомнения не берут своего внимания, но ты должен следовать за контекстами и подчиняться им. Это первая ситуация. Здесь уже не говорится, что твои сомнения, раз у тебя есть относительно этого явления сомнения в груди, значит, это явление греховное. Нет, такого здесь уже не говорится. Но смотрится на контексты. Вторая ситуация, когда конкретных контекстов нет, ученые разногласия в каком-то вопросе, так или нет. И ты разъясняешь свою ситуацию какому-либо из муфтиев. Так, если ты должным образом, нормальным образом, подробно все разъяснил, и тебе муфти дал какой-то ответ, так или нет, дал какой-то ответ, то ты имеешь право следовать за этой фетвой. Имеешь право за этой фетвой следовать. Это в вопросе, в котором нет конкретных контекстов. Брат, если в конкретном вопросе есть конкретные контексты, что это явление является
запретным, даже те, если все муфти не дадут фетву о том, что это разрешено, ты не имеешь права этого совершать. Потому что это относится к чему? К первой ситуации. Мы сейчас разговариваем о второй ситуации, когда в вопросе конкретных контекстов нет. Так, ты приходишь к муфтию, один говорит одно, другой говорит второе. Ты разъяснил ситуацию первому и второму. Что ты можешь делать? По идее, ты имеешь право следовать за фетвой любого из них. Так или нет? Почему? Потому что ты выполнил приказ. Задайте вопрос обладателям знания, если вы сами не знаете. Но лучше в твоей ситуации что делать? Остерегаться сомнительного, то есть если у тебя сомнения продолжают оставаться, остерегаться сомнительного и совершать что? То, что является более безопасным для твоей религии и для твоей чести. И третья ситуация. Опять, такая же ситуация, когда конкретного контекста в вопросе нет, ученые разногласят, ты пришел, задал вопрос, но ты понимаешь, что ты задал вопрос недолжным образом. Ты видишь, что тот, который тебе отвечает, не понял вообще твоего вопроса, или не стал углубляться в твой вопрос. И есть некоторые тонкости, которые могут повлиять на ответ муфтия и тому подобное. В этом случае ты не должен брать эту фетву, но должен что делать? Остерегаться сомнительного и делать то, в чем ты убежден. Понятно или нет? Какая из этих трех ситуаций подходит под наш хадис? Под наш хадис подходит ситуация только третья. Что касается первой и второй ситуации, то это под наш хадис не подходит. Субханак Аллахума бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. Мустафти аля нусус. Видишь, что произошло? Говорит, уакиа гадаль мустафти, та ситуация жизненная, которая произошла у этого мустафти. Кто такой мустафти? Тот, который просит, требует, задает вопрос, требует фетву. А муфти это тот, который выдает фетву, соответственно, отвечает на этот вопрос. Говорит, так вот, та ситуация, с которой пришел мустафти, задающий вопрос, ихталяф аль-муджтахидун, то есть разногласия муджтахида, разногласия уляма, фи танзиль вакиа аля нусус, то есть в опускании этой его действительности на контексты. Так или нет? То есть не знают, сами уляма разногласия в этом вопросе. Это его действительность опускается на этот контекст, а контекст на контекст разрешенности, или же опускается на другой контекст, контекст запрещенности. Так, приходит человек и говорит, можно ли кушать такое животное? Уляма начинают разногласить. Одни говорят, так, это, видимо, это хищник. Так, у него есть когти, у него то, у него это. Так, это животное тебе запрещено, не кушай его. Так, вторые говорят, нет, это не хищник. В такой-то книге про животных пришло, что он к хищникам не относится, он относится к травоядным и тому подобное. И когти эти слабые, не считаются за те когти, которые указаны в контексте. Поэтому можно тебе это кушать. И начинают что разногласить. Как опустить данное явление в действительности, которое произошло, на теорию контекстов. То есть действительность опускается каким образом на теорию, на теоретические, что данные, которые есть в контексте шариата. Ясно или нет? Говорит, фамину манафтаху биказа, вамину манафтаху биказа. Из ученых есть те, которые дали ему одну фетву, и из ученых есть те, которые дали ему другую фетву. Так? Говорит, в этом случае человек уже не будет грешником, если будет сторониться этого сомнительного. То есть, отличие от первой ситуации или нет? То есть, в первой ситуации мы говорили, человек не должен сторониться этого, если в контекстах пришли явные доводы. Он должен что делать? Совершать это деяние. И не должен сомневаться в этом. Но здесь говорит, так как конкретного контекста нет, и ученые разногласят в этом, и человек старается удалиться от этого, то в этом нет никакого греха. Говорит, и если даже сердце его успокоилось на чем? На том, что вынесли фетву ему некоторые из муфтиев, что это разрешено, то не является благочестием совершать это деяние. Наоборот, является благочестием остерегаться этого деяния. Понятно или нет? Смотри, опять получается наоборот хадису. В хадисе сказано, что благочестие это то, на чем успокоилось твое сердце. Шейх Салих аль-Шейх говорит, вот эта ситуация под это не подходит. Даже если твое сердце успокоилось на этой фетве, ты не должен совершать это деяние, но должен сторониться его. Почему? Чтобы выйти из разногласия, как минимум. Чтобы выйти из разногласий, как минимум. Это в том случае, если конкретного контекста нет. То есть, допустим, вопрос какой? Вопрос о разрешенности некоторых предметов. Бывает же такое часто. Какие-то из братьев придерживаются мнения, что это запрещено. Другие говорят, нет, такой-то шейх, такой-то шейх, такой-то шейх сказали, что это дело разрешено. Нет в нем ничего страшного. И вот поэтому мы придерживаемся этого мнения, наше сердце успокоилось на этой фетве. Мы говорим, то, что твое сердце успокоилось на этой фетве, между тем, что каких-то конкретных контекстов о разрешенности этого явления нет, так не позволяет тебе приближаться к этому деянию, но ты все равно должен что делать? Сторониться этого. И перевешивать в своем сердце должно что? Должно сомнение. Так? Сторона какая? Сомнение. И ты должен остерегаться этого. Говорит,
بل البر في حقه ما اطمأنت إليه نفسه من أحد القولين لأنه لا يجوز للعام أن يأخذ بقول نفسه مع وجود عالم يستفتيه. Здесь говорит уже, что благочестием является то, когда ты успокаиваешься на одном из двух мнений. Здесь имеется в виду одном из двух мнений, которое склоняет тебя к тому, чтобы ты остерегался этой вещи. Как пришло в хадисе кого? Ну'мана ибн Башира. Так или нет? Остерегайся вещи, если в ней есть сомнения, для того, чтобы сохранить твою религию, твою честь. لأنه لا يجوز للعام أن يأخذ بقول نفسه مع وجود عالم يستفتيه. Говорит, и простолюду нельзя брать мнение в каком-то из этих вопросов, то есть из двух мнений, разрешено это или запрещено, основываясь на свои предположения. Но он должен задать вопрос ученому, который даст ему фетву. Баль иза истафта алиман, ау аудаха лаху амраху афтаху, фаинна али ан яф'аля ма афтаху алим бих. Говорит, в этом случае, если человек попросил фетву у какого-то ученого и разъяснил ему свой вопрос подробно, и тот дал ему какую-либо фетву, то он может поступать относительно или основываясь на эту фетву. Фаидахталяф аль-мухтун, фаюну яхуль бифатву аль-а'лам аль-афках бихалихи. И если ученые разногласия в каком-то вопросе, то он должен взяться за фетву того, кто более знающий относительно его конкретной ситуации. То есть относительно того или ученого такого, которому он разъяснил свою ситуацию более подробно. Вот это понятно или нет? Это, иншаллах, понятно. Далее, знаешь, это вторая ситуация. Вторая ситуация какая? Когда относительно объекта или явления нет никакого конкретного контекста. Далее, теперь аль-халату салиса и третья ситуация. Это та ситуация, которая касается как раз наш хадис. Это когда человек просит фетву у ученого, и ученый выдает ему фетву, допустим, о том, что это дело разрешено, но сердце человека все равно не успокаивается на этой фетве. Почему фаябка мутараддидан? Остается все равно в сомнениях. Яхша аннау лям яфам. И боится, что, возможно, муфти просто его неправильно понял. Или он не донес ему всю суть ситуации, не раскрыл ее как следует. Говорит, якуль хада афтани, лякин аль-мас'аля фи ашья ухар, лам ястабинха. Говорит, да, этот ученый дал мне фетву, но в этом вопросе у меня есть некоторые ответвления, которые не остались понятными кому? Этому ученому, когда он выдавал мне фетву. Часто же такое бывает. Ты приходишь, задаешь вопрос, потом тебе муфти дает какой-то ответ, ты уходишь и потом сомневаешься в этой фетве. Потому что ты знаешь, что ты не должным образом преподнес вопрос, или, может быть, не раскрыл какие-то важные моменты этой ситуации и тому подобное. А у Якули говорит, адаль муфти лам яставсаль минни. Или говорит, этот муфти не задал мне подробных вопросов, но ответил мне просто как снаружи, внешне просто ответил и не задал вопросов подробных. Авгадаль муфти лам ястауиб аль-мас'аля мин джихатиха. Или этот муфти, когда давал фетву, не рассмотрел этот вопрос со всех сторон, а просто вынес внешнее постановление. Фаифталь муфти лиль мукаллаф ла ярфау таклиф анху фи мисли хазиль халя. В этом случае, говорит, если тебе муфти дал какую-то фетву, то это не поднимает от тебя ответственности в этой ситуации. Когда ты знаешь, что ты не полностью преподнес муфти ситуации, или ты видишь, что муфти не разобрался из-за того, что торопился, или из-за того, что был в гневе, или еще что-либо подобное, не разобрался должным образом в твоей ситуации. Ваиннама янджу биль фатва, ида аудаха мурадаху бидуни льтибас фауфтия. Но, говорит, эта фетва принесет тебе пользу только тогда, когда ты задашь свой вопрос подробно, так, чтобы не осталось в нем никаких тонкостей. Фаину якуну кад адда аллади алей бисуаль ахли аль-илм имтисален ли каули Аллах азза ва джаль. Только в этом случае ты выполнишь приказ Всевышнего Аллаха субхану ва тааля о том, что ты должен задавать вопрос более знающим. Как сказал Всевышний, фасалю ахля зикри ин кунтум ла та'алямун. Задайте вопрос обладателям знаний, если вы сами не знаете. Хуамма ида лам ястафсаль аль-муфти ау лам юхсин фахм аль-мас'аля. Говорит, а если же муфти, то есть который дает тебе ответ в вопросе, не задал тебе вопросов более подробных, не углубился в твою ситуацию, или не понял вообще твой вопрос, фастаджаля ва афтаху, и дал фетву, то есть фастаджаля в торопливом виде, вабакая фи кальбиль мустафти шей мин ар-райб мин джиха, и в сердце того, кто задавал вопрос, осталось какое-то сомнение из-за того, что анналь муфти лам яфхам калямаху, из-за того, что муфти не понял твоих слов, ва лам яфхам халяху, или не понял твоей ситуации должным образом, ау анна хунака мин халихи ма ла яслуху ан юбайинуху, или есть какие-то вещи в твоей ситуации, которые ты не можешь разъяснить и стесняешься их, ау лам ястати баянуху, или вообще не способен их разъяснить, сам должным образом не понимаешь, что происходит, фаинна хада ядхулю фил хадис или фи хадаль хадис, то эта ситуация подпадает под наш хадис. Биудух мин анналь исма ма хака фин нафс, то есть явным образом, то, что греховность, это то, что мучает тебя в твоем сердце, ва тараддада фис садр, и заставляет сомневаться в твоей груди, ва инафтакан насу ва автук, даже если люди дали тебе фетву о разрешенности этого. Понятно или нет? Значит, получилось сколько ситуаций? 3 ситуации. Смотри, первая ситуация, это когда в каком-то явлении или объекте есть конкретный контекст в шариате. Здесь уже что твои сомнения не берут своего внимания, но ты должен следовать за контекстами и подчиняться им. Это первая ситуация. Здесь уже не говорится, что твои сомнения
раз у тебя есть относительно этого явления сомнения в груди, значит это явление греховное. Нет, такого здесь уже не говорится. Но смотрится на контексты. Вторая ситуация, когда конкретных контекстов нет, ученые разногласия в каком-то вопросе, так или нет. И ты разъясняешь свою ситуацию какому-либо из муфтиев. То есть, если ты должным образом, нормальным образом, подробно все разъяснил, и тебе муфтий дал какой-то ответ, так или нет, дал какой-то ответ, то ты имеешь право следовать за этой фетвой. Имеешь право за этой фетвой следовать. Это в вопросе, в котором нет конкретных контекстов. Брат, если в конкретном вопросе есть конкретные контексты, что это явление является запретным, даже те, если все муфтии не дадут фетву о том, что это разрешено, ты не имеешь права этого совершать. Потому что это относится к чему? К первой ситуации. Мы сейчас разговариваем о второй ситуации, когда в вопросе конкретных контекстов нет. Так, ты приходишь к муфтию, один говорит одно, другой говорит второе. Ты разъяснил ситуацию первому и второму. Что ты можешь делать? По идее, ты имеешь право следовать за фетвой любого из них. Так или нет? Почему? Потому что ты выполнил приказ. Фас'алю ахля зикри ин кунтум ля та'алямун. Задайте вопрос обладателям знания, если вы сами не знаете. Но лучше в твоей ситуации что делать? Остерегаться сомнительного, то есть если у тебя сомнения продолжают оставаться, остерегаться сомнительного и совершать что? То, что является более безопасным для твоей религии и для твоей чести. И третья ситуация. Опять, такая же ситуация, когда конкретного контекста в вопросе нет, ученые разногласят, ты пришел, задал вопрос, но ты понимаешь, что ты задал вопрос не должным образом. Ты видишь, что тот, который тебе отвечает, не понял вообще твоего вопроса, или не стал углубляться в твой вопрос. И есть некоторые тонкости, которые могут повлиять на ответ муфтия и тому подобное. В этом случае ты не должен брать эту фетву, но должен что делать? Остерегаться сомнительного и делать то, в чем ты убежден. Понятно или нет? Какая из этих трех ситуаций подходит под наш хадис? Под наш хадис подходит ситуация только третья. Что касается первой и второй ситуации, то это под наш хадис не подходит. Субханак Аллахума бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. Здесь уже что твои сомнения не берут своего внимания, но ты должен следовать за контекстами и подчиняться им. Это первая ситуация. Здесь уже не говорится, что твои сомнения, раз у тебя есть относительно этого явления сомнения в груди, значит это явление греховное. Нет, такого здесь уже не говорится, но смотрится на контексты. Вторая ситуация, когда конкретных контекстов нет, ученые разногласия в каком-то вопросе, так или нет. И ты разъясняешь свою ситуацию какому-либо из муфтиев. То есть, если ты должным образом, нормальным образом, подробно все разъяснил, и тебе муфтий дал какой-то ответ, так или нет, дал какой-то ответ, то ты имеешь право следовать за этой фетвой. Имеешь право за этой фетвой следовать. Это в вопросе, в котором нет конкретных контекстов. Брат, если в конкретном вопросе есть конкретные контексты, что это явление является запретным, даже те, если все муфтии не дадут фетву о том, что это разрешено, ты не имеешь права этого совершать. Потому что это относится к чему? К первой ситуации. Мы сейчас разговариваем о второй ситуации, когда в вопросе конкретных контекстов нет. Так, ты приходишь к муфтию, один говорит одно, другой говорит второе. Ты разъяснил ситуацию первому и второму. Что ты можешь делать? По идее, ты имеешь право следовать за фетвой любого из них. Так или нет? Почему? Потому что ты выполнил приказ. Фас'алю ахля зикри ин кунтум ля та'алямун. Задайте вопрос обладателям знания, если вы сами не знаете. Но лучше в твоей ситуации что делать? Остерегаться сомнительного, то есть если у тебя сомнения продолжают оставаться, остерегаться сомнительного и совершать что? То, что является более безопасным для твоей религии и для твоей чести. И третья ситуация. Опять, такая же ситуация, когда конкретного контекста в вопросе нет, ученые разногласят, ты пришел, задал вопрос, но ты понимаешь, что ты задал вопрос не должным образом. Ты видишь, что тот, который тебе отвечает, не понял вообще твоего вопроса, или не стал углубляться в твой вопрос. И есть некоторые тонкости, которые могут повлиять на ответ муфтия и тому подобное. В этом случае ты не должен брать эту фетву, но должен что делать? Остерегаться сомнительного и делать то, в чем ты убежден. Понятно или нет? Какая из этих трех ситуаций подходит под наш хадис? Под наш хадис подходит ситуация только третья. Что касается первой и второй ситуации, то это под наш хадис не подходит. Субханак Аллахума бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. Вопрос. Есть некоторые тонкости, которые могут повлиять на ответ муфтия и тому подобное. В этом случае ты не должен брать эту фетву, но должен что делать? Остерегаться сомнительного и делать то, в чем ты убежден. Понятно или нет? Какая из этих трех ситуаций подходит под наш хадис? Под наш хадис подходит ситуация только третья. Что касается первой и второй ситуации, то это под наш хадис не подходит. Субханак Аллахума бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. Не подходит. Субханак Аллахума бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх.